Таджикистана со мной выходили в ринг. И за счет, конечно, это плотного бокса, за счет функционалки удавалось забирать бои, да, мне. Смотрим первый раунд. Альберт, вы в Якутске боксировали на чемпионате России. Это 19-й год, по-моему, В да? 2018 году боксировал на втором своем чемпионате России, да. И ранее говорил, что мой олимпийский путь проходил через Якутск. Да. Тут я стал двукратным чемпионом России и еще сильнее поверил в себя, то, что я могу выиграть Олимпийские игры. Поэтому моей победе есть тоже победа Якутска. Да. Мои олимпийские медали. Вот, уже ранее говорил в интервью. Михаил Варламов, чемпион России по профи. 7 боев, 7 побед. Да, ну, оба боксера, да, работают в правосторонней стойке. Соответственно, да, оба левши. Левше с левшой. Самое неудобно, да, боксировать левше с левшой, потому что в основном 85% с тобой встречаются правши. Я сам левша, я знаю. И на Олимпийских играх первые 3 оппонента были левши. Вот. Поэтому вот как раз они оба левши, и им неудобно друг с другом. Но я думаю, сейчас они раскачаются, первый раунд, найдут ключи друг к другу. Ну, скажу, признаюсь, не ранее скажу, что приехал болеть я именно за Сахалар, поэтому дружу с Василием Егоровым, были в одной сборной, жили в одном номере не раз. По его Да. Всего таких турниров будет 10, да? Насколько мне известно. И первые в Якутске проходят. Хорошая комбинация. Ну, пока, да, каких-то точных попаданий с другой и с той стороны не было. Пока пристреливаются, да. Напоминаем, формула боя сегодня 8 раундов по 3 минуты. Дистанция большая. Я думаю, увидим мы сегодня красоту бокса. Михаил Варламов много раз участвовал на чемпионатах России. 4 или 5 раз он останавливался на стадии четвертьфинала. До полуфинала не хватало чуть-чуть. Может, не встречались, да, с Михаилом? 57-60 он выступал. Нет, мы с ним не встречались. Пересекались только на сборах. Вот, Михаил проходил тоже тренировочные сборы в составе сборной России. А так пересекались в сборной, конечно. В спаррингах тоже не состояли. Вот. Как вам, зрители? Сегодня зал полный. Поддержка очень крутая. Это очень хорошо, что любят бокс в республике. Это чувствуется. Трибуны все заполнены. Организаторы попросили дополнительные стулья сделать, потому что места уже не было. Потом думали стоячие сделать. Тоже. Так, у нас завершен первый раунд. Впереди еще 7 раундов, как минимум. Как максимум. Скорее, потому что, возможно, да, бой может быть окончен до. Такой небольшой размен. И Хаджубоев попал, и Михаил тоже достал соперника.
опыт чувствуется у узбекского боксера, не дает по себе попадать, Да. закрывается. Ну, тут молодость может взять верх. Ну, мы здесь видим и флаг Узбекистана, да? Местная диаспора, да, решила тоже поддержать Бургута Хаджибоева. Да, видно, что пришли земляки поболеть, да. Да. Поддержка чувствуется. Пока что не могут подобрать нужную дистанцию, ни один, ни второй. Да. Показывают нам мастерство защиты. Ну и видим, что соперник Михаилу Варламову подобран серьезный. Карт собран очень серьезные, да. Здесь конкуренция прямо хорошая. И не было проходных боев. Михаил начинает винтить темп, все больше попадает. 2 раунда позади. И каких-то конкретных, да, ну, равный бой. Абсолютно равный. Второй раунд, я думаю, забрал Михаил. Первый раунд ни туда, ни сюда. Второй раунд, я думаю, Михаил забрал. Потому что и концовку прибавил. И были больше попаданий. Ну, посмотрим. Это бокс. Здесь каждый удар может быть последним. Да. Тут нельзя расслабляться. Альберт, вот буквально позавчера я был на мастер-классе вашем, да, где вы встречались с мальчишками. Провели мастер-класс. Да, они спрашивали вопросы, вы отвечали. Там вы много говорили о своих родителях. Конечно, конечно. Это как воспитатель Мои олимпийские золотые медали, в первую очередь, конечно, заслуга моих родителей. Они впитали в меня то, что нужно быть дисциплинированным, что не нужно врать, в первую очередь, самому себе. Я поделился своей мечтой, как бы, что хочу стать олимпийским чемпионом. Они всегда поддерживали, помогали. Были времена, когда было очень тяжело. Они, конечно, были рядом всегда. И было такое, что я даже не хотел ехать на Олимпиаду. Такое тоже было, признаюсь. Вот, они меня отговаривали, говорили, что осталось немного, потерпи. Кстати, да, вы пришли в бокс из кикбоксинга, да? С 7 до 17 занимался кикбоксингом, да. 17 лет инициатива была отца, конечно, попробовать себя в боксе. Он хотел, чтобы я... Не говорил об этом, но хотел, наверное, чтобы я поехал на Олимпийские игры. Говорил, попробуй себя в боксе. Я начал пробовать. Первый год был неудачным. На округе вторым, на УРФО третьим отобрался на первенство России среди юниоров. И в третьем бою проиграл. И эти все поражения, они меня закалили. Поэтому в боксе очень важно не отпускать руки. Тоже делюсь своим опытом по возможности. Стараюсь принести пользу, что молодежь должна быть всегда занята. Поэтому безделье игрушка дьявола. Прошу ребят, чтобы не бездельничали, чтобы были заняты. И спорт должен идти в ногу с образованием. Потому что сильный человек, необразованный, потенциально опасный человек, он должен быть, в первую очередь, образованным. Да. И объясняю детям, вот, что если вы хотите кому-то что-то доказать, доказывайте в ринге. Вот. Да. Потому что есть возможность, есть на все условия созданы, тренируйтесь, не хочу, выступайте, выигрывайте.
Вот. Надеюсь, смогу какую-то лепту внести. Вот. Я понимаю, что на меня большая ответственность, молодежь смотрит. Хочется быть хорошим примером. Это и мотивирует на сегодняшний день дальше боксировать, выигрывать, идти за титулами. Вот. Стараюсь, конечно, уделять время этому, но не всегда получается. Были плотные подготовки к боям. Вот сейчас буквально взял паузу, есть возможность ездить, общаться с детьми. Ну, третий раунд, да, завершается. Остается чуть меньше полминуты. И Варламов, да, пока лучше, мне кажется, да. И в третьем раунде тоже. Хотя, да, эпизодами и Хаджибоев тоже себя показывает. Вот, хороший, да. С левой достал. Чуть пристрелялись ребята, уже начали попадать по друг другу. Ну, еще разгоняются. Это еще не максимальная скорость, да, ребят. Поэтому я думаю, дальше будет еще зрелищнее. Смотрим за яркими моментами этого раунда. Вы сказали, что провели 13 боев, 12 побед у вас, да? И сколько из них было нокаутом? Были ли нокауты? Сейчас прям не вспомню. 6-7 из них я закончил досрочно из 13 боев. Вот. Видим, что травма у представителей из Узбекистана, спортсмена, что не вышли на следующий раунд. Да, поединок завершен, да. Да, видел, что вот уходил с третьего раунда, прихрамывая, да? Не могу сказать, не видел, что произошло. Да. Никто не знает. Пока что. Может быть, точный вердикт. может быть, руку подвернул, потому что руки — это оружие боксера. Может быть, не знаем сейчас. Но в любом случае, да, поздравляем Михаила. 3 полноценных раунда и 8-я победа, 8-я к ряду. Поздравляю Михаила, порадовал сегодня. В первую очередь своих земляков своей победой. Республики Саха очень сильно любит бокс, это заметно. Евгений Николаевич Григорьев, а также заслуженный мастер спорта России, организатор всероссийского турнира по боксу «Битва за контракт» в Якутске Василий Михайлович Егоров. В первую очередь глава поддерживает Якутска. Бокс это дорогого стоит. Это бесценно, когда порядочные люди объединяются, происходят вот такие красивые вечера бокса. Василий Михайлович Егоров, конечно, тоже после завершения своей карьеры прямо активно начал развивать бокс в своей республике. Это круто. И это большая ответственность, конечно, взять первое шоу. Да, безусловно. Проекта «Битва за контракт». Знаю, что ранее уже был опыт, проводили турниры профессиональные. Да, «Вызов Севера» 3 раза проводили. 3 раза. Вы уже себя зарекомендовали как боксерский регион. Знаю, что здесь и на борьбу очень много людей ходят. Ну, я как понял, борцы начинают боксировать. Аял, да, показал всем пример. Да. Участник 2 Олимпийских игр по вольной борьбе. Это заслужит уважения. Альберт, вы уроженец Дагестана, да? Боролись, может, раньше, в детстве? Родился в Республике Дагестан, да, конечно, боролся, без борьбы никак, это у меня в крови. В школе боролся, за школу боролся, когда учился, но в 6 лет
переехал в Нижневартовск, родители переехали в Ханты-Мансийский округ Дамы и Югру, господа, поединок вырос остановлен на севере. после 3 раундов. Ввиду отказа боксера из синего угла Травма от руки вижу продолжения боя ввиду травмы. спортсмена. Таким Да, образом, показывает. техническим нокаутом победу в 4-м раунде одержал и остается не знающий поражений Михаил Полярный Волк Варламов! Поздравляем Михаила. Поздравляем Михаила Варламова с очередной победой. Ждем чемпионского его титула. Да. Ну а мы, Будем Альберт, смотреть, следить. говорим вам спасибо. Все, спасибо. Да, и приезжайте к нам еще. Всё, желаю всем крепкого здоровья, берегите себя спасибо. и своих близких. Это был Альберт Батыргазиев, олимпийский чемпион по боксу, олимпийский чемпион 21 года в Токио. Действующий профессиональный боксер, почетный гость нашего турнира. Ну а у нас, да, вечер бокса, битва за контракт в Якутске завершился яркой победой Михаила Варламова, яркой победой Аяла Лазарева, яркой победой, да, Леона Никифорова, Данила Прокудина, Руслана Никитина и Константина Малиса.